Ребят, всем привет. В общем, доделываю ванную в сервисе. Что еще и моментики. Сейчас вот тут чуть подшпаклюю. Тут немножко. Здесь надо я раздалбливал. Вот эту стену, кстати, я полностью раздалбливал, потому что она потрескалась, там неправильно намешал раствор. Эту оставил. Вот, что еще. Здесь надо все подштукатурить, все по новой. Потому что тут тоже пипец. Короче, тут работа еще, ё-моё. Сейчас как делаю. Видите, шпателем, который это зубчатым, быстренько прошелся. Закидаю. Здесь также закидаю слоем. Здесь подровняю, здесь тоже выровню. И, соответственно, здесь тоже. Ну, как-то так. Тут еще, может, чуть-чуть надо накидать мелочами, ну, местами. Всем спасибо, ребят. Подписывайтесь на мой канал, смотрите новые видео. Спасибо.